Всеволод Рождественский. Русская природа. Твои я песни слышу в полусне. Ты ласточек дарил мне в апреле, сквозь дождик солнцем улыбалось мне. Когда порой изменяли силы, я обжигала сердце, горечь слез. Со мной, как сестра, ты говорила, неторопливым шелестом берез. Не ты под бурями беды наносной меня учила. Помнишь те года? Врастать в родную землю, словно сосны, стоять и не сгибаться никогда. В тебе величие моего народа, его души бескрайние поля, задумчивая русская природа, достойная красавица моя. Гляжу в твое лицо, и все былое, все будущее вижу наяву. Тебя в нежданной буре и в покое, как сердце материнское зову. И знаю, в этой колосистой шире, в лесных просторах и разливах век, источник сил и все, что в этом мире еще свершит мой вдохновенный век. Александр Блок. Рассвет. Я встал и трижды поднял руки. Ко мне по воздуху неслись завидные. Казалось, женщина вставала, молилась, отходя в храм, и розовой рукой бросала зерно послушным голубям. Они белели где-то выше, белее, вытянулись в нить, и скоро пасмурные крыши крылами стали золотить. Над позолотой их заемной, высоко стоя на окне, я вдруг увидел шар огромный, плывущий в красной тишине. Приготовиться Иевлеву Макарову. Я хочу представить стихотворение своей мамы Натальи Петрук. Июльский зной. Июльский зной, и в день предгрозовой качусь по полю на велосипеде. Гудят шмели ворчливо за спиной, как недовольны, словно мы соседи. Горит костер из солнечных лучей, костер жары, что движется с востока, и день с разбега бросится в ручей и сушится потом на солнцепёке. Июльский зной, гони велосипед, и ветер пузырит тельняшку, и никого счастливее в мире нет, когда душа купается в ромашках. Иевлева Макарова. Егоровна, как я встретил друга. Как-то раз я шел домой, насвистывая песню. Вдруг писк услышал за спиной. Там кот сидел на лесенке. Он посмотрел в мои глаза, печально, с болью, одиноко. Тихонько мяу, он сказал, а мне оказалось очень громко. Бедняжка, с горечью подумал я, вокруг лишь грязь и лужи. Ведь у него была семья, он постарел и стал мне нужен. Придется взять кота с собой, нельзя ведь предавать друзей. Я угощу его котлетой, он сразу станет веселей. Я подарю ему подушку, чтоб было мягче спать. Сошью любимую игрушку, чтоб было с чем играть.
Спасибо нашим самым юным участникам конкурса. Возвращаемся к номинации возрастная. Надежда Мирошниченко, Ландышева. Эти капли, крохотные света, эти голодранцы темноты, эти перепето-недопето неправдоподобные цветы. Маленький и чистый, и прохладный, в северных невыросших лесах. В сердце ты впечатан беспощадно, личико хрустальное в слезах. Оступаюсь, да хватает силы, чтобы встать в защиту чистоты. И не зря я сумрак полюбила. Ландыш глупый, если выжил ты. И когда умру, я знаю это, глаз не отведя от глаз небес, землю затопив потоком света, ландышами выплачется лес. Всеволод Рождественский. Русская природа. Ты у моей стояла колыбели, твои я песни слышал в полусне. Ты ласточек дарила мне в апреле, сквозь дождик солнца улыбалась мне. Когда порою изменяли силы, и обжигало сердце горечь слез, со мною, как сестра ты говорила, неторопливым шелестом берез. Не ты ли под бурями беды наносной меня учила, помнишь те года, растать в родную землю, словно сосны, стоять и не сгибаться никогда. В тебе величие моего народа, его души бескрайние поля, задумчивая русская природа, достойная красавица моя. Гляжусь в твое лицо, и все былое, все будущее вижу наяву. Тебя в нежданной буре и в покое, как сердце материнское зову. И знаю, в этой голосистой шире, в лесных просторах и разливах рек источник сил, и все, что в этом мире еще свершит мой вдохновенный век. Тамара Шашина. Костер. Костер, забытый под золой, не полыхал огнем, хоть был, казалось, неживой, дремала искра в нем. Гуляка, ветер, озорник, проснувшись поутру, губами смелыми приник к дремавшему костру. Спросонья задрожал костер, и, разгоняя тьму, он руки робкие простер в объятия к нему. И грива жаркая огня взметнулась к той поре, как грива рыжего коня на утренней заре. И ветер с ней играл, смеясь, будил ответный жар, огню свою диктуя власть, и вырастал пожар. Он рос и силу набирал без лишней суеты. Огонь, убийца, пожирал деревья и кусты. Трещали, рушились стволы, его аду горев, и были капельки смолы, как слезы на коре. Забыв укромное жилье и с ужасом в душе, бежало в панике зверье, теряя малышей, стараясь обогнать беду, спастись бы самому, и задыхаясь на бегу, и падая в дыму. Того виню я в драме сей, тому я шлю укор, кто по халатности своей не загасил костер. Земли родной храня красу, покой лесов храня, ты ради баловства в лесу не разводи огня, чтоб чьи-то души не украв, с собою быть в ладу, чтоб искра твоего костра не принесла беду. Николай Некрасов. Саша. Саше случалось давать и печально. Плакала Саша, как лес вырубали. Ей теперь его жалко до слез. Сколько тут было кудрявых берез. Там
и за старой нахмуренной ели красные грозды калины глядели. Там поднимался дубок молодой, птицы царили вершине лесной. Понизу всякие звери таились. Вдруг мужики с топорами явились. Лес зазвенел, застонал, затрещал, заяц послушал и вон побежал. В темную нору забилась лисица, машет крылом осторожнее птица. В недоумении тащат муравьи, что не попало в жилище свои. С песнями труд человека спарился, словно подкошенно синик варился. С треском ломали сухой березняк, корчили с корнем упорный дубняк. Старую сосну сперва подрубали, после арканом ее нагибали и, поваливши, плясали на ней, чтоб к земле прилегла поплотнее. Так, победив после долгого боя, враг уже мертвого топчет героя. Много тут было печальных картин. Стоном стонали верхушки осин, из перерубленной старой березы градом лились прощальные слезы, и пропадали одна за другой данью последней на почве родной. Кончились поздно труды роковые, вышли на небо светила ночные, и над поверженным лесом луна остановилась, кругла, ясна. Трупы деревьев недвижно лежали, сучья ломались, скрипели, трещали, жалобно листья шумели кругом. Так после битвы во мраке ночном раненый стонет, зовет, проклинает, ветер над полем кровавым летает, праздно лежащим оружием звенит, волосы мертвых бойцов шевелит. Тени ходили по пням беловатым, жидким осинам, березам косматым, шумно летали, велись колесом, совы, шарахаясь озим крылом, громко кукушка вдали куковала, да как безумная галка кричала, шумно летая над лесом, но ей не отыскать неразумных детей. С дерева комом голчата упали, желтые рты широко раззевали, прыгали, злились, наскучил их крик и придавил их ногою мужик. Утром работа опять закипела. Саша туда ходить не хотела, да через месяц пришла. Перед ней взрытые глыбы и тысячи пней. Только уныло повиснув ветвями, старые сосны стояли местами. Так на земле остаются одни старые люди в рабочие дни. Монина, прежде не было сомнений, прежде не было сомнений. Кран открыл себе, и вот H2O тебе течет. Ну а нынче открываешь, хлором воздух отравляешь. И пока не выйдет он, воду эту мы не пьем. Экология у нас далеко не высший класс. На полях у нас нитраты. Дышим воздухом богатым ртутным паром и свинцом хлорку из-под крана пьем. В общем, весело живем. Мы от химии зависим, с ней живем, едим и дышим. Скоро весь земной запас будет находиться в нас. Галина Котова. Экология души. 4 угла, 4 стены. В проеме окно, а в комнате мы. Взглянул в календарь, апрель и весна. Взглянул я в окно, бушует зима. Весь мир закрутился, весь мир кувырком, упорно шагает в обрыв прямиком. Ни в Бога не верим, ни в честь, ни в хвалу. То голову в омут, то клоун в миру. Скажите мне, люди, что с нами не то? Мы в жизни привыкли смотреть на пальто, в чем люди одеты, и как иногда мы их провожаем себе, говоря: встречай по одежке, гони по уму. А что остается в душе, не пойму. Ведь ты человек, да?
надеюсь и я. Еще нам сказали ячейка, семья. Так что же удивляться, к чему горевать? Ведь сами хотели себя воспитать. Чтоб солнце светило, весна в календаре. А глянешь в окно, там зима и февраль. Я очень хочу, чтобы правильно жить. Давайте не будем мы землю травить. Давайте не будем себе на уме. Давайте оставим любовь на земле. Пусть солнышко светит, пусть маки вольну, и пусть календарь соответствует дню. И если час лета, пусть лето придет. Зима, так зима переступит порог. Ну что, человек, перестанем бузить? Не лучше ли планету нам нашу любить? Мы землю полюбим, полюбит она, и все возвратится на круги своя. Генрих Акулов. Басня «Пчела и муха». Муха. Влетела муха в дивный сад и возмутилась. Что за ад? К чему здесь лилии и розы? Они ж без запаха навоза. Летала муха и ворчала. Нашла навоз и замолчала. Для мухи гадок запах розы, ей близок аромат навоза. Пчела. И в тот же миг пчела влетела, но на навоз она не села. Презревши запахи навоза, она туда неслась, где розы. Кружилась вокруг роз пчела и сладкий их нектар пила. Дивилась муха на пчелу. Никак тебя и не пойму, что ты нашла в колючей розе. По мне копалась бы в навозе. Противен гадкий запах розы. Другое дело дух навозный. Не называйте сад наш адом, если навоз и розы рядом. В природе нет твое, мое, а в жизни каждому свое. Вниманию стихотворение собственного сочинения. Мой край родной, я песни тебе пою. Край бескрайних лесов и могучей реки. Край красивых, счастливых людей. Рыбу ловят артелями тут мужики, добывают и дичь, и зверей. Здесь суровая бывает и снежная зима, воют вьюги, пурга и метели, и под самую крышу заметает дома. Замерзает на речке купели, но растают снега, вновь приходит весна, расцветает природа родная, оживает земля от глубокого сна, просыпается чаща лесная. Это Родина-мать, это Коми-земля, благодарна я ей за приют. Это крепкий причал моего корабля, и горда, что родилась я тут. Я желаю республике Коми своей благоденствия, многих лет жизни, много разных счастливых и солнечных дней, процветания нашей отчизны. Когда-то давно я жил в старом доме. С тех пор пролетел не один уже год, и всем его жителям было известно, насколько уродлив был местный наш кот. Уродливый кот был всегда узнаваем. Он был одноглазым, с ухом одним, и знал, как трудно на свете бывает, когда ты один. Поломанная лапа срослась под каким-то неверным углом, и множество шрамов, а был он когда-то приятный на вид полосатым котом. Кота никогда никто не касался,
бутылки и камни бросали в него, водой ледяной поливали из шланга, пытаясь прогнать со двора своего. И лапы ему защемляли дверями, когда он пытался войти в чей-то дом. Страдая от боли, зализывал раны. Уже много раз он по чьим-то окном. Но все удивлялись, насколько отважный был этот невзрачный, уродливый кот. И если из шланга его поливают, он мокнет покорно, но не отойдет. И даже когда в него что-то бросали, он терся о ноги, о ласке прося. Увидев детей, он бросался за ними, мечтал о заботе, да только вот зря. Не мог он понять, почему в целом мире не встретить того, кто бы смог приютить. И хоть он уродлив и грязен снаружи, но с чистой душой и умеет любить. Однажды кота покусали собаки, что жили напротив в соседнем дворе. Послышался лай и о помощи крики. Спустился я вниз. Кот лежал на земле. Уродливый кот был ужасно искусен. Все тело в крови, он почти умирал. Пытаясь укрыться от страха и боли, свернувшись в клубок, неподвижно лежал. Он знал, наступает конец грустной жизни, и след от слезы пересек его лоб. Я нес его в дом. Он хрипел, задыхался. Мне стало вдруг плохо, меня било зноб. Я чувствовал то, как ему было больно, и то, как тяжело ему просто вздохнуть. Но вдруг он к лицу моему потянулся и робко меня попытался лизнуть. От слез, задыхаясь, к нему я прижался. Прильнул он к ладони моей головой. Его добрый глаз вдруг ко мне повернулся, и кот замурлыкал, почти неживой. И даже сквозь самые сильные боли просил этот кот лишь о капле любви, о капле сочувствия, что в этой жизни мы доброе сердце сберечь не смогли. Я в этот момент неожиданно понял, что самый красивый и любящий тот, кто смотрит сейчас на меня, умирая, обычный, уродливый, уличный кот. Александр Лосев. Удачная на днях была охота. Удачная на днях была охота. Легко нашел я логово волков. Волчицу сразу пристрелил я дробью. Загрыз мой пес двоих ее щенков. Уж хвастался жене своей добычей, как вдалеке раздался волчий вой. Но в этот раз какой-то необычный. Он был пропитан болью и тоской. А утром следующего дня, хоть я и сплю довольно крепко, у дома грохот разбудил меня. Я выбежал, чем был, за дверку. Картина дикая моим глазам предстала. Передо мной стоял огромный волк. Пес на цепи, и цепь не доставала, да и, наверное, он помочь не смог. А рядом с ним стояла моя дочь. И весело его хвостом играла, ничем не мог я в этот миг помочь, а что в опасности, она не понимала. Мы встретились с волком глазами. Глава семьи той, сразу понял я, и только прошептал губами: не трогай, дочь, убей лучше меня. Глаза мои наполнились слезами, и дочь с вопросом: папа, что с тобой? Оставив волчий хвост, тотчас же подбежала, прижала ее к себе одной рукой. А волк ушел, оставив нас в покое, не причинив вреда ни дочери, ни мне, за причиненные ему мной боль и горе, за смерть его волчицы и детей. Он отомстил без крови. Он показал, что он сильнее людей. Он передал свое мне чувство боли и дал понять, что я убил его детей. Я хочу представить вашему вниманию стихотворение собственного сочинения. О, кормий край, ты как принцесса, рядишься в разные цвета. Зимой метет пурга, и все белым-бело. Зато вокруг блестящий снег лежит вдоль всех тропинок. И желтый свет от фонарей играет на снегах, словно солнце на белых облаках. А осенью тут сильные ветра,
Вот в марте снег еще играет, в апреле луж не сосчитать от таявших снегов. А вот наш май прекрасней всех, он расцветает, словно лето, и птички напевают песенки свои, счастливые и звонкие, и тихие, и громкие, различны все они. А как лето наступает, земля так зелена, и бабочки летают, и дышится легко, и на душе спокойно, и очень весело. Давайте будем все любить наш край, а он еще красивее станет, и словно птичка в пестром оперении на крылышках своих нас унесет. Ступая по Нагорьям лет, навстречу красному восходу, закату красному во след. В краю вершин крутых и гордых, где у сердец особый пыл, я звезды пил из речек горных, из родников студеных пил. Из голубой небесной чаши в зеленых чащах и лугах я жадно воздух пил сладчайший, настойный на облаках. Я пил снежинки, где тропинки переплелись над крутизной, и помню, таяли снежинки в пути, прикупленные мной. Я весны пил, когда осели в горах пекутся там и тут, где крепок градусами север. Я пил мороз, как водку пьют. Когда я грозы пил, бывало, чья слава землям дорога, как будто верхний край бокала сверкала радуга дуга. И вновь шиповник цвел колючий, сочился хмель из темных скал. Я, поднимавшийся на круче, хмельной воздух вдыхал. Огромная сосна. Возраста ее никто не знает. Сосны, ели и березы рядом с ней кажутся карликами. Ствол настолько толстый, что никому не обхватить его. А если посмотреть на ее вершину, шапка слетит с головы. Она бы далеко видела, как верный сторож. Высится она над Пармой. Каждый раз, когда я бываю здесь, отдыхаю под этой сосной, поглажу шершавый ствол ладонью и улыбнусь. Как поживаешь, старушка? Поднимется сильный ветер, и старое дерево начнет жалобно стонать, скрипеть, как будто жалуется на свою старость. Стонет, как тяжело больной человек. Когда сосна была молодой, дятлу нечего было делать тут. А сейчас дятел помогает дереву выжить, уничтожая личинок, чтобы они не попали в ее сердцевину. Я знаю, придет время, и ветер свалит старую сосну. Но на ее месте вырастут другие. Значит, не зря стояла на лесной дороге. И кто-то другой, пришедший после меня, облюбует себе дерево для отдыха и так же часто, как я, будет приходить сюда.